Горело небо в пламени заката, а мы не спали с ночи до утра. В тот день на фронт ушли наши ребята, мальчишки из соседнего двора. Ни с кем проститься толком не успели, спешили в бой под гулкий рев гранат. Они как будто разом повзрослели, и не узнать нам было тех ребят. Огонь в груди, уверенность во взгляде, им не страшны ни пули, ни ножи. Давайте на дорожку хоть присядем. Простите, дорогие, мы спешим. Мы вслед им с пеленою слез смотрели, с каким-то горьким привкусом вины. Вчера еще за партами сидели, сегодня защищают честь страны. Перед врагом ни капли не робея, шагают к цели храбро напрямик. Дай Бог, чтобы вернулись поскорее, чтоб пролетело время, словно миг. С тех пор я ничего о них не знаю, все связи в тот же день оборвались. Но с теплотой и грустью вспоминаю мальчишек, что нам подарили жизнь. Перевернулась той войны страница, но нас, как прежде, связывает нить. Есть те, кем мы всегда должны гордиться. Есть то, ради чего нам стоит жить.